Я сегодня выживаю на скайблоке. Идею взяв у Дудукала. И тут а, тикай скайблок. И я ящи... Ось там скайблочек. Окей. И... Ладно. Ось камешек. Ну, обычный скайблок, короче. И сундук, эндер сундук. И вот такая вот штука. Ой. Ой. Ну, mm -hmm. хай так будем. Ага, понял, в не, не, нельзя быть. имени. Вот так, ал, алпом. И вот есть вот такая штука, чтобы чтобы телепортироваться. Скай, скайблок, лаки блок, тут Эндерсон Дуки. Ну, в принципе, булочки, обычные выживания на скайблоке. Так кірка, так багато лута. І за того, що це скайблок, тут ограничені блоки. Отак-от. Я хочу перше посадити. Дуб. Отак так от. Потом на Гаминкрафт беру вишневі папорости і так же саме їх розставляю через блок. А отут тут у нас на уголку ростиме. Отаке ось дерево. Тепер я беру сразу кірочку. Кірочку-кірочку. І ось так от копаю. О, уголь зразу. А чому я їй кажу? Що тут дуже багато... помощи. Ой, бачите, тут сразу мне уголь выпадает. Богатенько так лута. Опаньки. Нормально, четыре угля. Так, я что-то ощущаю, да, нужно? А, нет, уже нет. Я вот так ставлю. А вот сейчас самый интересный момент. А... <связать> Алмазы же! <Жесть! связать> ага, все, это последний блок. Алмазы алмаз, ё-моё. Я в шоке, сразу выпадает алмаз. Так, вот тут идет вот так и вот сделаю. И... Вот так вот я как-то, я так понимаю, оп. Что там, блядь, было? Ладно, строители на Портачила да уж, да -мо? А, да, уж це я, конечно, да. Ну, погуляю тут. Выживание на скайблоке не удалось, походу. Ну, так нельзя работать, к сожалению. И я все выкидаю. 24. 24, 24, 24. Да уж, конечно, да уж, конечно, конечно, уж да, уж да, уж да. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Вот так вот. Алто. Да, моё Ладно. Я сейчас остановлю и залезу. Все, я проблему решил. Более-менее вот так. Опять Так, от тут і саме головне не гепнуться опять. Ось так раз, так раз, і так все викапаю. Тут я не знаю, може буде мій дом, а може буде і склад. Фух, я думаю, вже алмази. Отак от, оттак от так от, так от, от так от. Це последній блок. Да. Да, это последний блок. Так, мне бы скрафтить факелы бы мне скрафтить. Ага ла, -ла халло! Тике, це огромное дерево выросло. М да, уж подкрывают эти лаки блоки. Открою. Вот эти вот. А самые интересные оставлю на самые интересные. Именем Деревья кайло. И зачем мне ваше дерев'яне кайло? Паро. Паро – це вообще все самое главное. Вулиля! Можно так. Факелы, факелы, ура! Я хотел дуже эти факелы. И топор. Да, вот так вот. Ага, тут ничего полезного делаю вот так вот, вот так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, так Все, теперь. Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. И вот так, верстак. Ставлю сюда верстак. Захожу и... Что это угу, понятно. Так. Мне треба на це. Я, я тебя забыл? А, ось, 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 верстачок. А наковальня там. Угу. лакі-блоки. Ага, ось, о, все, от так. Мені треба. А що мені треба? Це що таке? Це. Ну, мені треба от це ось. Оце ось вроді. Ага, на це мене не хватає камня. О, тут стега делается облом. А. Ты получать. Ага, стега делается штука, я понял. А отсюда наковальня. Все, понятно. Да. Ну, ладно, иду копаться тогда в шахту. А я ага. вспомнил, Так, то делается вот сюда. А вот это все сюда И в шахту. Ух, я чуть не упал. Все выкапываю тут. Вот так. О, уголь опять. вообще еблок. Блин, нема. А, у будет так вот так вот этим. Все. Алмаз? Опять жесть! Это тут лаки-блок. О, лаки-блок. Что мне выпала шкиряная шапка. <coughs> ага. Нормально. Ни не бачу. Тут еще лаки-блоки. Кстати, лаки-блоки, они спавнятся сами в камне. О, железо. О, яблоко. Еще один лаки блок. Да сколько у вас тут? Я все в шоках. В принципе, тут можно построить какой-то складик. Алмазы! Я в шоке. Три алмаза. Я в шоке. Сколько алмазиков? Так, тихо. Так, сюда вот, так вот поставлю факел что, ничего не бачу? Алмаз! Боже! Сколько их тут? -а? Еще один алмаз. Когда эти алмазы закончатся? Не, ну конечно приятно, сколько их. Да уж. Ищи, это просто. У меня уже шесть алмазов. Опять. Шанейте, дуже полезно. Опять алмаз, нифига, Ниф... нифига нифига. Нифига себе. Я в шоке. 11 алмазов. Просто вдумайте в це. О, Утка. Кстати, в этом вот я вот Эндерсон Дуком э, буду буду каждую часть, серию. Буде нормально добивати туди ресурси всякі. Тобто там будуть з'являтися каждый раз якісь ресурси, щоб облегчити виживання. Так, сейчас надо поломать все кайло. У штаны. Вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. А, блин, поломалась. а что я сделал? А я за что-то сделал. Положить сейчас? Скрафты ты. Наковальня? Для чего наковальня? Ой. О, супер наковальня. Ой, какая супер наковальня. Супер кирка, что она роба? О, нормально. Так нормально, роба. Вот это вообще, конечно, дуже хорошо. Я в шоке. О, алмаз опять! 12 алмазов! О, обломочка. да, уж 14 алмазов. Ну боже, хвата. Там еще один алмаз. Я в шоке. Боже мой! О, Боже. Вот так лучше сделаю. Вот, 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 вот так вот, Теперь мне треба вылезти. Треба взять отак от. От, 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 от. Так от, Положити на наковальню і кинути топор. Ось так, у мене появився супер топор, яким я можу зробити отак от. Да уж. Так, мені треба зробити полублоки. Колоблоки от тот а. угу. так стака думаю мне хватит нормально так раз два три четыре пять кстати переходьте на Канал Дудукала. У него там есть скайблок земною. <звук> да mm -mm, mm -mm, mm -mm. <звук> вот так вот треба увеличить платформу. Щоб у мене дерево не улітало. В космос куди-то. Ну, точніше, не в космос, а вниз. Ну, ладно. То вже подробності. І тут треба таке зробити І наконец-таки дорубатися дерево. А, точно. Ламаю. Ой, ой-ой-ой, я його очистив. Так, а мені разки не випали? Фух, один. Тихо, тихо. Зловив? Зловив? Три. Так, да, три їх тепер. Мені ще треба один. О, і ще один. Отак от. І отак от, от. І треба... Тут все мне мені блоком. Чтобы тут все застроить. вот так вот, вот так вот вот так вот вот так вот так вот так вот так вот и вот тут вот так вот строю и до срубовую дерево а точно расточка, А росточек, не росточка, росточек. Блин, это минус, конечно. Да, нормально, в принципе. Я к я не помню, в чем чины? Вот туда чины Ладно, а тут для брони, наверное. Так, возьму бочечку. Поставлю отсюда ось бочечку. Зайду в бочечку. И положу всякую... И инструменты? Что-то положу отсюда, то что мне богато чего не треба. Ну вообще оно треба, ну вообще не треба. Так, мне... Ну, хай вот, я камень возьму. В верстак зайду. просто, боже, миски когда база. Но мне, а, мне алмаз не треба. Мне треба печка. Пич. И еще одна печь. Вот так вот. вот так вот. Ой, сюда уголь. Железо хай плавается. И сюда, ой. Нет, это хай не плавается. И мне треба бочку еще одну скрафтить. Ну, вообще, дофига бочек мне треба. Сточек 10 скрафтить. Ось. Да, вот так вот возьму, и вот так вот верстак. Ой, зачем я кнопки сделал? Ну ладно. Вот так вот, вот так вот. И вот так вот. Так, верстак. Переделаю в доску. так вот. Теперь захожу обратно. Делаю пол. Делаю полублоки. Потом делаю вот так вот, вот так вот. Так вот, бочка раз, бочка два, бочка три. И все. Сім бочок. Восім бочок. Де в мене тут оце було? Полупліти? Оці мені не треба, алмази мені поки що не надо. так. Так вот. Вот так вот. Вот так вот. Так вот так. Вот так. О! Вс, вот так я выпадать не должен. Ну, по крайней мере, я надеюсь, что я выпадать не буду. И вот еще вот так вот штуку сделаю. Все. Вот так, пать, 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 пать. А тут вот так вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Нормально, по сути. Железо переплавилось. <звук> На эту серию все. Всем пока!